Всем огромный привет! Сегодня приготовим салатик «Костер в лесу». У него очень вкусное сочетание ингредиентов, а готовится он просто и быстро. Я уже подготовила все ингредиенты. Для салата нам понадобится 180 грамм отварной куриной грудки, 150 грамм консервированного ананаса, 120 грамм сыра, 120 грамм обжаренных шампиньонов, 120 грамм граната и 1 картофелина. Собираем салатик. В глубокую миску отправляем порезанное куриное филе, кусочки ананасов, обжаренные шампиньоны, тертый на крупной терке сыр. Заправляем майонезом по вкусу и хорошо перемешиваем. Основной салат уже готов, он получается очень вкусный, в таком виде его можно подавать. Но также можно его немного украсить. Картофель нарезаем брусочками и обжариваем на масле до готовности. Выкладываем на бумажное полотенце и солим по вкусу. Салат выкладываем горкой на большую тарелку. Обсыпаем зернами граната, это будет символизировать огонь, а по краю укладываем обжаренный картофель, это дрова. Если вам понравилось это видео, обязательно ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые выпуски. А я желаю вам приятного аппетита, готовьте с удовольствием и будьте здоровы. До новых встреч! Пока-пока!